Казнили настоятельницу монастыря, казнили несколько монахинь. Было страшное разбирательство. Если венграм можно такую почти автономию, Будапешт вторая столица, то а почему нам нельзя? Польшу разодрали соседние германские государства. Попилили, выражаясь современным языком. Они стали строить государство, которое я бы назвал громким словом государство апартеида. Что Сергей Соловьев имел в виду под названием Киевская Русь? Одну конкретную область. Отдельно была Запорожская сечь. Такое пограничье. В принципе, это все, что вот ниже порогов. Это где-то вот отсюда. Богдан Хмельницкий умер, другие гетманы стали вибрировать, кто-то хотел обратно к полякам переприсягать. Это не Крым. Собрались и президиум Верховного Совета передали. Значит, это точно масоны. Мировое правительство. Никуда от этого не деться. Заявил, что и отставную супругу Петр взревновал. Вся история России делится на крупные эпохи. Основные эпохи 3 у нас. Дорогие друзья, добрый день. Мы продолжаем наши рассказы из русской истории. И сегодня, по традиции, я отвечаю на вопросы наших постоянных телезрителей, подписчиков, радиослушателей, тех, кто присылает вопросы на канал «Культура», в мой телеграм-канал Владимир Мединский или в лектории Достоевский. Связи ВКонтакте, YouTube. Мы выбираем наиболее часто встречающиеся вопросы, касающиеся истории XIX века, конца XVIII века. О них сегодня и поговорим. Но прежде всего небольшое отступление. Среди повторяющихся пожеланий почему-то звучит следующее. Не сидите на столе. Мол, нехорошо сидеть на обеденном столе. Отвечу по пунктам. Во-первых, я не сижу. Я часто просто облокачиваюсь, либо присаживаюсь. Запись длится пару часов, и стоять ровно довольно утомительно. Во-вторых, это не обеденный стол. Внимательно посмотрите. Это письменный стол. На нем пишут. А на письменном столе можно и присесть, ничего страшного. В-третьих, у меня довольно большой преподавательский опыт, начиная с начала 90-х. И мне всегда было неудобно сидеть в аудитории. Сидят студенты, и сидишь напротив них ты. Вот примерно так. Сидишь и вещаешь. Конечно, это очень удобно. Разложить бумаги, подсмотреть. Ну, как-то отгораживает тебя от людей. Я привык, еще с тех времен, когда учился в аспирантуре, разговаривать с людьми, не загораживаясь столами, кафедрами и прочими тяжелыми предметами. Привык стоять в аудитории перед студентами. Если смогу, сегодня выдержу, не садясь. Тем более, один замечательный историк, который на протяжении нескольких десятилетий руководил ИСТФАКом МГУ, академик Карпов, недавно мне позвонил и сказал, для популяризатора истории высокая оценка, что он тоже с удовольствием слушает мои лекции, но у него есть одно замечание. Тоже попросил не сидеть на столе, поэтому специально для ИСТФАКа МГУ и для Сергея Павловича я сегодня буду просто опираться. Так вот, держаться. Ну что ж, перейдем к вопросам и ответам. Ольга Поморцева. Будьте добры, расскажите о первой супруге Петра Великого, которую насильно отправили в монастырь. Я уверена, что там она приблизилась к Богу. Дорогая Оля, я, честно говоря, сомневаюсь, что Евдокия, первая супруга Петра Великого, так уж сильно там приблизилась к Богу. Это была молодая, красивая женщина. Она сопротивлялась уходу в монастырь как могла, просила заступничества у патриарха. Но после стрелецкого бунта и на фоне кровавой расправы со стрельцами Петр был взъярен, зол и страшен.
и слышать ничего не хотел. Велел насильно постричь в монахини свою сестру, царевну Софью. Ранее она содержалась в Новодевичьем монастыре, но пострижена не была и содержалась там в достаточно свободных условиях. А Евдокию сослали в Суздаль, в женский монастырь. Но она и там противилась воле царственного мужа. Кстати сказать, Суздаль сегодня одно из самых популярных туристических направлений в России. Я там был десятки раз. Прекрасно Владимиро-Суздальский федеральный музей-заповедник. Я вам очень рекомендую в Суздаль поехать. Вы можете посмотреть место, где содержалась первая супруга Петра I, почувствовать эпоху. Там много замечательных гостиниц, трактиров, кафе, ресторанов. Проведете замечательное время, тем более, что в следующем году вся страна будет отмечать тысячелетие Суздаля, одной из древних столиц Владимиро-Суздальского княжества, Владимиро-Суздальской земли, как тогда говорили. Поезжайте в Суздаль. Пока ему не 1000 лет, возможно, там немного подешевле. Евдокия жила в Суздале. Уже через полгода в монастыре скинула платье, как тогда говорили, и стала жить как мирянка. Более того, завела роман с майором Глебовым. Этот офицер должен был за ней присматривать. Возникла симпатия. Длилась эта связь много лет. И когда в связи с делом царевича Алексея выяснилось, что не просто она встречается с майором Глебовым, свою отставную супругу Петр взревновал, но и самое страшное, ее в монастыре поминают не как монахиню на службах, а как великую государыню-царицу. А какая может быть великая государыня-царица? У нас только один государь, Петр Великий. В таком упоминании чувствуется запах потенциальной измены. По крайней мере, он почувствовался Петру. Петр приказал провести расследование, казнили страшной смертью, жуткой, средневековой. Не хочу даже повторяться, отсылаю вас к своим лекциям о Петре. Несчастного майора Глебова, который, кстати, повел себя как настоящий офицер, настоящий мужчина, никого не оговорил, ни при каких пытках. Казнили настоятельницу монастыря, казнили несколько монахинь. Было страшное разбирательство. Режим содержания Евдокии резко ужесточили. И лишь после смерти Петра Петр II изменил ее судьбу к лучшему. Внук перевел свою бабушку в Новодевичий монастырь, в Москву, и назначил ей содержание в соответствии с ее царским статусом. Есть интересная история про то, что уже в 1730 году члены Верховного Тайного Совета, знаменитые верховники, выбирая, кого пригласить на престол после неожиданной кончины Петра II, в итоге они пригласили Анну Иоанновну, подписав соответствующие кондиции. Так вот, выбирая из нескольких кандидатов, они всерьез рассматривали кандидатуру Евдокии, потому что по русской династической традиции супруга, даже бывшая государя, имела очень большие права на престол. Уж точно больше, чем потомки Екатерины, рожденные вне брака. Я думаю, что и сама она уже не очень хотела, ей было все равно. Верховники сделали другой выбор. И в 1731 году Евдокия умерла. Слова, сказанные ей перед смертью, сохранились для истории. Процитирую. «Бог дал мне познать истинную цену величия и счастья земного». Вот так философски закончила свою жизнь Евдокия I, супруга Петра Великого. Некоторые историки говорят, что якобы Петр так быстро охладел к ней, потому что она не соответствовала его темпераменту, уму. То к концу жизни можно сказать совершенно точно, что Евдокия обрела земную мудрость. Следующий вопрос. В данном случае автор скрывается за очень сложной цифровой подписью. Такая специфика YouTube довольно странная, что-то Google такое придумал. Неприличное, не у всех пользователей YouTube и подписчиков читаются имена, поэтому я воспроизводить не буду. Это все живые вопросы, повторяющиеся. Я уверен, что автор вопроса себя узнает. Вы говорите, что, возможно, расскажете подробнее о причинах объединения земель вокруг Москвы, а не Польши. Очень интересно и то, как насаждались идеи, что москали – это не настоящие русские.
Для меня стало открытием. Не знала об этом, не могла понять, откуда у Польши к нам такая лютая неприязнь. Много вопросов на эту тему, это выбрано типично, по поводу того, почему именно Москва стала центром собирания русских земель. Гипотетически можно себе представить, что Польша тоже могла бы стать центром некой наднациональной славянской общности, но, честно говоря, лишь гипотетически, потому что это не было бы объединением, как было в случае с Москвой. Скорее всего, это было бы дружеское поглощение или ассимиляция с постепенным окатоличиванием. Например, земли Галицко-Волынской Руси, которые этнически и социально, и управленчески, и административно поначалу ничем не отличались от земель владимирских, суздальских, киевских, черниговских. Эти земли уже в XIV веке, после войны с Великим княжеством Литовским, были разделены. Волынь досталась Литве, а Галич – Польше. Попилили, выражаясь современным языком. Не будем забывать очень важный фактор. Польша – католическая страна. А именно фактор веры в те времена носил определяющее, много-многократно больше, чем сегодня, значение. Гораздо более важное, чем национальное. В плане возможного объединения русских земель вокруг какого-то центра правильнее говорить не о Польше, не о Кракове. Правильнее говорить, наверное, о Великом княжестве Литовском. Или, если полностью произносить название этого государственного образования, в Великом княжестве Литовском и Русском. Это не так долго существовавшее гособъединение собрало после монгольского нашествия вокруг себя бывшие земли центральных и западных княжеств. Только элита была там литовцами. Литовцы вообще были язычниками на самом деле. Они очень быстро породнились со славянами, и там уже было не разобрать, кто там литовец, кто русский. Многие из них православными были. А население русское, население православное. Великое княжество Литовское и Русское часто путают с Польшей, потому что довольно быстро, уже в XVI веке, они объединились в одно государство. Речь Посполитую. Это было католическое образование. Почему Москва смогла отвоевать у Литвы, у Великого княжества Литовского Русского, а затем у Речи Посполитой русские земли исторические? Почему Москва? Потому что московские князья, Рюриковичи, претендовали на отчину, на русскую землю целиком. Это была колоссальная амбициозная цель. Московские князья провозглашали себя великим князем Великая, Малая и Белая Руси, когда они не то что Белое и Малое не контролировали, они и Великороссию не контролировали совсем, даже в тех границах еще. Но уже в титуле заявляли геополитическую задачу, как бы программу действий. А вы знаете, как психологи объясняют? Большие дела подвластны тому, кто способен поставить перед собой большие задачи. И упорно к этим задачам идти. Московские князья упорно из поколения в поколение шли к макроцели. Собирание вокруг себя, объединение всех отчих, отеческих, исконных русских земель. Такую макрозадачу перед собой не ставили ни литовские Гедиминовичи, ни поляки. У них не было представления о русской земле как об отечестве. Скажу современную вещь. Не было стержня, не было государственной идеологии, которая мотивировала и объясняла их действия. Был ли шанс у Польши стать центром объединения русских земель? Исторически нет. Был ли шанс у Литвы, у литовской части Руси? Был. Но для этого им надо было выгнать в зашей католиков, перехватить у Москвы идею Третьего Рима, обрести на поколение госидеологию и к этой цели идти. Но, к сожалению, Литва и большая часть литовских князей и элит сделали европейский выбор, выражаясь современным языком. Более того, объединившись с Польшей, они стали строить государство, которое я бы назвал громким словом государство апартеида. Так, никаких современных аналогий с современной Прибалтикой и Африкой. Речь идет о том, что в государстве апартеида отдельно жили католические элиты
и подавляющее православное большинство. И даже православные элиты чувствовали себя гражданами второго сорта по отношению к правящим католическим элитам. И им это совсем не нравилось. Они вспоминали только, когда воевать надо было. А так, где-то вы там, ниже любой католической шляхты. Создание внутри одного государства двух народов, двух разных вероисповеданий, двух систем ценностей обрекло Речь Посполитую на историческое поражение и очень помогло Москве объединить вокруг себя всех русских, всех православных. Завершая этот долгий ответ на вопрос, какие русские настоящие, а какие нет, я считаю этот вопрос совершенно антинаучный и неправильный. Все русские настоящие. Потому что русские, по моему глубокому убеждению, или россияне, как сейчас говорят, хотя этот термин, придуманный Борисом Николаевичем, мне не нравится, русские – это не этническое понятие. Русские – это понятие духовно-политическое, культурное, надэтническое, цивилизационное. Русское – это понятие, объединяющее всех людей нашей страны и всех тех, кто причисляет себя к русскому миру на планете. Так что мы русские – это не значит, мы великороссы из Твери. Нет. Мы русские – это все, кто считает себя частью русской культуры, русской цивилизации, русского мира. Все те, кто живут и работают во благо России. Следующий вопрос. В одной из лекций вы упоминаете, кстати, о русских. В одной из лекций вы упоминаете Тараса Григорьевича Шевченко. Очень хочется услышать от вас его историю, оценку деятельности, по возможности творчества. Про творчество я говорить не буду, я не литературовед, я прошу прощения. Про историю поговорим. Дело в том, что я училась в украинской школе, где в наших неокрепших умах чуть ли не выжигали гордость по поводу причастности к Шевченко борцу с проклятыми москалями. Выжигали, наверное, на подкорке гордость за борьбу с москалями. Я так полагаю. Хотелось бы понять, что этот человек представлял из себя на самом деле, подобно тому, как только благодаря вам я поняла, кем на самом деле был Мазепа. Вот спрашивает наша, видимо, слушательница или зрительница с Украины. Кстати, очень много у нас. Я передаю огромный привет всем моим землякам и зрителям и слушателям на Украине. Получаю очень много вопросов с самых разных областей современной Украины. Когда я ездил к бабушке на поезде на Украину летом, обычно делал остановку на станции Шевченко. Это неподалеку от города Смела. Крупный железнодорожный узел. Там неподалеку родился в Черкасской области Тарас Григорьевич Шевченко. Кто помнит военную историю, Корсунь-Шевченковская операция. Такой очень эффективный советский малый Сталинград. Посмотрите. Тогда считалось сражение второго порядка. Все-таки не главные сталинские удары. По современным меркам громадная операция войсковая. В Советском Союзе Шевченко считался зачинателем украинской литературы, чье творчество заложило основы литературного украинского языка. Также он считался борцом. Когда мы учились в СССР, он считался не борцом, конечно, с москалями, а борцом с проклятым царизмом. Шевченко действительно и арестовывали, отправляли на военную службу в качестве наказания, как рекрута. Он служил почти 10 лет солдатом в Оренбурге, в той области. Но ссылали-то его ни за какой, ни за украинский национализм. Про такой тогда никто и не слышал. А за революционные стихи и острую социальную критику. За политическую оппозиционность. Формой проявления оппозиционности, революционности тогда было что? Народничество. Я имею в виду не террористов из народной воли. Народничество как общее течение общественной мысли. В рамках этого общественного народнического движения следовало печалиться о чем? О тяжкой судьбе простого народа. Как, спрашивается бывший крепостной, мой земляк, уроженец Черкасской области Тарас Шевченко мог выразить свое народничество? Естественно, на языке простого народа, а не на языке петербургских салонов
или тех представителей имперской интеллектуальной элиты, которые выкупили его за свой счет, за бешеные деньги, к слову сказать, из крепостной зависимости. За бешеные потому, что прекрасно понимали цену такого талантливого художника и поэта, его владельца. В случае с Шевченко, что такое народный язык? Да, конечно, не язык вологодских крестьян или каких-то архангельских поморов. Это диалект русского языка, где он родился и вырос, с определенными диалектными особенностями, которые тогда на Киевщине, Черкащине и отличали разговорную сельскую жизнь от канонического русского литературного языка, языка Петербурга и Москвы. Этот язык находился в том же самом статусе, что любой народный говор, любой региональный диалект русского. Он считался, языком простонародья. Небольшие диалектические особенности, не более того. Сам Шевченко как личность, как поэт, вообще был очень далек от того, что приписывают ему современные украинские националисты. По поводу русского языка времен Шевченко, середины XIX века, сразу скажу свою позицию. Много ли вариаций и диалектов немецкого языка? Те, кто знают немецкий, ответят мне. Очень много. И зачастую даже сегодня разница между баварским диалектом, диалектами Южной Германии и Северной Германии огромна. Даже могут не всегда друг друга понять. Такая же разница, по крайней мере, до XIX века огромная была и во Франции. Провансальский язык вообще отдельный язык, сильно отличающийся от языка французов, живших на севере Франции. Китайский язык и сегодня изучается лишь одна утвержденная государством официальная. Я не китаист, могу ошибиться, но мне кажется, это называется как-то пекинская версия одного из 7-8 массовых вариантов китайского языка. Я уже не называю там отдельные как языки, окраин Китая, горных территорий, пустынь, уйгуры и прочее. Даже эти 7-8 вариантов китайского языка настолько разные, что люди просто не могут не понимать друг друга вообще. К чему я веду этот разговор? В русском языке таких огромных диалектов нет. В этом уникальная особенность нашего великого, могучего русского языка, стянувшего страну. Те, кто живут на Дальнем Востоке, на Крайнем Севере, на юге, в Астрахани, Оренбурге, на Урале, в Петербурге, они, за исключением каких-то смешных нюансов, типа подъезд парадная, булка или батон хлеба, говорят на абсолютно одном языке. Внимание, вопрос. А были ли у русского языка диалекты? Такие же, как у немецкого, французского. Да, были. И наиболее распространенного диалекта два. Это малороссийский, он же украинский, и тот, который сформировался на землях бывшего Великого княжества Литовского в Белоруссии, то есть белорусский вариант, диалект русского языка. Это все в XIX веке региональные диалекты. Никакие не отдельные языки, которые были придуманы впоследствии националистами, учеными и политиками. Об этом поговорим отдельно. По поводу Шевченко и его политических взглядов. Вот вам цитата из послесловия самого Тараса Григорьевича к его поэме «Гайдамаки». Поэма посвящена борьбе между казачеством и поляками. Цитирую. Слушайте внимательно. Что пишет якобы украинский националист Шевченко. «Весело посмотреть на слепого кобзаря, когда он сидит с хлопцем, слепой, под тыном. И весело послушать его, когда он запоет думу про то, что давно происходило, и как боролись ляхи с казаками. Весело, а все-таки скажешь. Слава Богу, что это миновало. А особенно, когда вспомнишь, что мы, то есть казаки и ляхи, что мы одной матери дети, что все мы славяне. Сердце болит, а рассказывать надо. Пусть видят сыновья и внуки, что отцы их ошибались. Пусть братаются вновь со своими врагами. Пусть житом, пшеницей, как золотом, покрыто будет неразмежованно
неразграниченно останется навеки от моря и до моря славянская земля. Ну и как это понимать? Какой национализм? Да даже с поляками Шевченко считал, надо жить вместе. Все мы славяне. И земля русская, польская, казачья, пусть будет не разграничена, не размежована. Это такой панславянизм имперский, говоря в современных терминах. Лучше бы школьники на Украине учили эти цитаты из Тараса Григорьевича. Кстати сказать, большую часть своих произведений, в том числе самые интимные, свой дневник, так называемый журнал, который писал Шевченко сам для себя, он писал на прекрасном, чистом литературном русском языке. Так что не был Тарас Григорьевич никаким убежденным борцом с проклятыми москалями, как его выставили в 20 веке. Его народный язык почитайте, понять его очень легко, совершенно не обязательно знать украинский. Это вовсе не та украинская мова, которая утвердилась в последние 20 лет путем старательного отстраивания от русского. Языковые нормы современной мовы сформированы на основе галицийского, западноукраинского, бывшего под австрийцами варианта русского языка за счет массового введения в этот язык полонизмов, слов из польского и даже, я вам скажу, более того, из других европейских языков. Так что, если бы взяли за основу украинского языка современного тот народный вариант, на котором говорил Тарас Григорьевич, то тогда бы русские и украинцы сегодня бы могли прекрасно разговаривать. Без словарей, ничего друг у друга не переспрашивать. Все было бы понятно. Так же, как мы прекрасно понимаем другие варианты регионального говора русского языка. И переводчики нам, и словари для этого совершенно не нужны. Подведу итог. Тарас Григорьевич – великий русский поэт XIX века. Русский в том самом смысле, как это понималось тогда. Есть великий русский народ, состоящий из великороссов, малороссов и белорусов. К сожалению, потом Шевченко украинские националисты приватизировали, поставили его наследие под свои знамена, точно так же, как приватизировали и князя Владимира Святого, и Владимира Мономаха, и Ярослава Мудрого, ну и многих-многих других наших общих исторических героев. Что еще можно добавить о Шевченко? Само слово «Украина» он использовал совершенно в другом смысле, чем сейчас. Шевченковская Украина – это правобережная часть Днепра, за исключением Волыни. Это Киев, пограничный город, прямо на Днепре расположено. А далее Полтава, Житомир, Винница, Канев, Черкасы, Белая Церковь. Цитата вам из Шевченко. «Разбрелись конфедераты по Польше, Волыни, по Литве, по Молдаванам и по Украине». Разумеется, в своей Украине Тарас Григорьевич не относил ни Крым, ни Харьков, ни Одессу, ни Николаев, ни прочие уездные и губернские города Новороссии. Шевченко прекрасно понимал географию. И Украина у него – это правобережная земля, справа от Днепра. Так что на самом деле современные украинские националисты вынуждены прятать подлинного Тараса Шевченко от народа. Он им не нужен. Они выдергивают из его творчества несколько строк, где он жалуется как бы на клятых москалей. Стихов у него таких очень мало. Наиболее известное жалостливое есть одно, где он причитает по поводу какой-то несчастной девушки, которая обрюхатила москаль и бросил, и призывает не влюбляться в москалей. Наверное, москалем был солдат какого-то гарнизона, загулял. Так что там речь не идет о нации, там речь идет о солдате. Обещал, на девчонке не женился. Бывает. Дальше начинается обычная манипуляция. Вырвать из огромного творческого наследия талантливого человека самую сочную цитату и преподнести ее как квинтэссенцию его гражданской позиции, как какое-то идейное завещание. Это все неправда. Шевченко талантливый, наш общий русский поэт. Такой же, как Гоголь, наш великий русский писатель. В 2014 году
Я участвовал в открытии отреставрированного памятника Тарасу Григорьевичу Шевченко около гостиницы «Украина» в самом центре Москвы. Там на подъеме стоит Шевченко, смотрит на Дом правительства, смотрит на Москву-реку. Памятник прекрасный. Мы его привели в порядок, пригласили на открытие послов СНГ. Пришел и посол Украины. Будете смеяться, выступать отказался. Наверное, застеснялся. А может быть, был человек образованный и культурный, и знал, что если сказать правду, его уволят с работы и отзовут, а врать не хотелось. Я думаю, так оно и было. Ну и, конечно, рассказывая о Тарасе Григорьевиче Шевченко, я не мог не обратить ваше внимание на этот замечательный экспонат. Такой точной шинели Тарас Шевченко и служил в солдатах с 1847 по 1857 год, почти 10 лет. В Оренбургском корпусе, так называемый Оренбургский отдельный корпус. Он не воевал, в боевых действиях участия не принимал, но были разного рода географические походы. Служба есть служба. Вот это подлинная шинель. Ей, наверное, около 200 лет. Тщательно отреставрированная. Российское изобретение. В такой точно шинели и стояли наши солдаты. Но те, кто успел надеть шинель, не все они были в шинелях. Не обо всех подумали офицеры на Сенатской площади. В таких шинелях воевали на Кавказе во времена позднего Александра I и Николая I. В таких шинелях воевали с Турцией, с Персией, усмиряли венгерское восстание 1848 года, усмиряли польское восстание 1830 года. Ну и точно в таких шинелях стояли на бастионах Севастополя. В Крымскую войну практически лет 40, наверное, с 818 года. Это главная типовая шинель русской армии. Шевченко был в точно такой же, только у него не было вот этого нижнего красного кантика. Видите? Этот кантик назывался ученым. Вообще черный воротничок значит техническая часть. Может быть артиллерист, сапер, какие-то инженерные части. А нижний красный кантик – это еще дополнительные специальные технические войска. У Шевченко его не было. Цвет пуговиц, посмотрите, есть просто металлические, а были еще желтые. И здесь, и на погонах. Это тоже отличало собой определенные виды частей. Ничего случайного в этом не было. Шинель – вещь исключительно удобная, потому что носить ее можно было и летом, и зимой. Зимой, понятно, шинель была со специальной подкладкой, теплой, вот такой. Одевали ее, как правило, поверх какой-то утепленной рубахи, потом еще вариант кителя, мундир, а потом сверху шинель. Летом шинель могли одеть прямо поверх рубахи. А так как она суконная и довольно легкая, без подкладки совсем легкая, ее можно было по уставу расстегнуть, оставив только на верхней пуговице, либо на крючке. Полы этой шинели также приподняв, где-то вот так вот застегнуть. Она была как пиджак примерно по длине. И получалось очень удобно, как в халате в Средней Азии. В жару не жарко, зимой не холодно. На бастионах Севастополя фотографии, если посмотрите, старинные, часто поверх рубахи нательной, шинель в том числе и летом. Ну и, наконец, я шинель эту разверну. Обратите внимание на спину. Расстегнем хлястик. Это потом уже у советских шинелей все это в большей степени для красоты. Тогда это имело сугубо прикладное значение. Хлястик расстегивался. И легким движением руки вот такая вот получалась ширина. Разверните, и шинель станет для вас одновременно и большим теплым одеялом, в которое можно завернуться дважды. И даже растянуть на палках при желании будет палатка. Шинель для солдата – это все. В любую погоду. Нижним чинам палаток не полагалось. Поэтому расстегнул шинель, завернулся, подложил что-нибудь под голову и спишь спокойно у костра, относительно в тепле. Вот шинель солдата Тараса Григорьевича Шевченко.
Почему в России говорили на французском? Ну, это имеется в виду 18-19 век. Откуда это пошло и с какой целью? Действительно, примерно начиная с середины 17 века еще, французский язык стал в Европе языком международного общения. Почему так произошло? Да потому что Франция, это эпоха Людовика XIV, короля Солнца, была наиболее мощной в промышленном, в экономическом, в военном плане державой Европы. И, естественно, французская культура, французский язык стали частью французской экспансии. Когда Россия при Петре I стала полноценным субъектом международной политики, частью европейского сообщества, как бы сейчас сказали, то знание французского стало обязательным и для русских дипломатов, и для русской аристократии также стало модным, для деятелей культуры, для деловых людей. Любопытно, что и по сей день язык международного общения, язык, на котором говорят люди разных национальностей, в общении между собой, называется лингва франка, то есть язык франков или французов. Откуда повелось это выражение? Тогда считалось, что на этом языке, который представлял себе некую смесь итальянского, провансальского как раз, как варианта французского языка, говорили торговцы в Средиземноморье. Вот язык франков. Постепенно лингва франка стала языком международного общения. Так же, как латынь была языком научного общения. Греческий язык был общим языком лингва франка для восточных христиан. Идиш какое-то время был языком общим для евреев, проживавших в самых разных частях нашей планеты. Русский язык сейчас является лингва франка для всех на территории бывшего СССР. Реликты французской языковой гегемонии до сих пор сохраняются, особенно в дипломатической практике. Французский язык – язык дипломатов, атташе – это дипломатический ранг, отнюдь не чемодан, не кейс. В конце приглашения на мероприятия дипломатических всегда пишут по латыни РСВП. Это не резервейшн какой-то, как пытаются на английском манер это расшифровать. Это респонд s'il vous plaît, то есть просим подтвердить приглашение, просим ответить. Демарш – это всего лишь дипломатическое выступление по какому-то поводу. Ну, сейчас уже приобрело больше резкий характер. Демаршем называют не обязательно выступление, это может быть уход делегации, например, из зала заседания ООН. То есть предприняли демарш. Журфикс никакого отношения к журналистам не имеет. Журфикс – это с французского «фиксированный день». То есть изначально, видимо, как-то было связано, опять же, с дипломатическими вопросами, но сегодня чаще журфиксами называют встречи, проходящие в фиксированный день на неделе. Например, еженедельный брифинг для журналистов так называется журфиксом в МИДе. Ну и так далее, и так далее. У кого есть автомобильные права, внимательно посмотрите. Может быть, я ошибаюсь, но мне кажется, там до сих пор под русским языком все-таки не английский, а французский. Это эхо того самого лингва франка 18-19 века, когда главным языком международного общения был французский. Не только у нас. Еще большая группа вопросов по поводу Павла Васильевича Чичагова и вообще по поводу адмиралов Чичаговых. Просят вспомнить, рассказать про отца, про сына. Чичаговым не повезло. Не повезло в нашей исторической памяти. Наиболее известно два. Отец. Адмирал Василий Чичагов, главный герой русско-шведской войны, очередной 1788-1790 годов. Его победу в морском сражении под Выборгом называли тогда Трафальгаром Балтики. Однако триумф Чичагова оказался в тени русско-турецкой войны того же примерно времени, когда взошла звезда адмирала Ушакова. Ну и, к сожалению, ради убедительной победы в войне на юге Екатерина II решила не размениваться, а свести к ничьей, практически выигранную тогда войну
с Швецией на севере. Так что Василий Чичагов остался в нашей исторической памяти не как победитель при русском Трафальгаре, а более известен благодаря популярному историческому анекдоту. Якобы на докладе по поводу своей победы у императрицы он так увлекся, так распалился, рассказывая о подвиге русских моряков, что перешел на, мягко говоря, нелитературный язык. Его никто не перебивал. Где-то в середине рассказа он спохватился, смутился, пал перед императрицей на колени с извинениями. Однако мудрая Екатерина сказала: «Ничего, продолжайте, адмирал. Я ваших морских терминов не разумею, ничего не поняла». Сын Чичагова, Павел Чичагов, тоже офицер, служил под командованием отца и стал блестящим, многократно награжденным за храбрость морским офицером, англоман, человек очень независимый, в Англии учился морскому делу какое-то время. У него интересная очень личная история. Длинная любовь к одной англичанке, капитанской дочке, к слову сказать, дочери какого-то капитана английского морского корабля военного. Никак у него не получалось. Англичанка, протестантка. То отец ее был против брака с этим русским варваром, то наши власти не давали ему согласия. Никак он не мог с этой своей возлюбленной на протяжении долгих лет соединиться. В конце концов, уже при Александре I, устроив свою личную жизнь, адмирал Чичагов много лет был морским министром. Но так уж получилось, что командовать по-настоящему большой армией этому боевому моряку и хорошему администратору пришлось не на море, а на суше. И вот этот опыт оказался не очень удачным. Правильно сказать, неудачным был пиар вокруг Чичагова. На него в 812 году свалили вину за то, что Наполеон смог после краха при Березине все-таки улизнуть. Якобы упустил его Чичагов. Якобы он, моряк, не умел правильно распорядиться сухопутной армией. Он командовал одной из частей русской армии, которая преследовала Наполеона. К сожалению, это несправедливое шельмование было популярно и при дворе, и попало в литературу. Тут внес лепту наш баснописец Иван Крылов. У него есть такая искрометная басня «Щука и кот». Вы ее наверняка помните по школе. Он недвусмысленно намекнул на военную некомпетентность адмирала Чичагова. Так бывает в русской литературе. После гениального пушкинского Бориса Годунова уже Борис Годунову никогда не отмыться. Он точно виноват в смерти царевича Дмитрия. После эпиграммы Пушкина на Воронцова Воронцов стал полумилорд, полукупец, полуподлец, полуневежда. А после картины Ильи Репина, ну кто же станет сомневаться, что Иван Грозный убил своего сына? Хотя на самом деле картина называется «Иван Грозный и сын его Иван». Крылов тоже оказался по отношению к Чичагову несправедлив. Чичагова при дворе, выражаясь современным языком, захейтили, подвергли в обществе такому жесткому буллингу, и он обиделся и уехал за границу, в Англию, на родину своей жены. И довольно долго там, в Англии, прожил. Обиделся до такой степени, что долго-долго не хотел домой возвращаться. Увы, так бывает. Но если будет у нас время, как-нибудь к фигуре Чичагова еще вернемся, потому что это действительно интереснейший и замечательнейший персонаж нашей военной истории. Следующий вопрос. А почему на медали 1812 года изображен масонский знак? У многих учителей истории, любителей истории спрашивал, но нормального ответа не услышал. Подскажите, пожалуйста, заранее спасибо. Речь идет о знаке «Всевидящее око». Треугольники, как на долларе. Его принято считать масонским, тем более, что он присутствует на американской валюте, а если он есть на долларе, значит, это точно масоны. Мировое правительство. Никуда от этого не деться, это всякому ясно. Но на самом деле всевидящее око у нас использовалось довольно часто в наградной системе, причем не только на медалях, связанных с войной 812 года.
Этот знак есть на медалях и за Крымскую войну. Медаль называлась в память войны 853-56 годов. И даже на медалях за русско-японскую войну начала XX века. Причин несколько. Во-первых, всевидящее око – это символ Бога, который все видит, от которого ничего не укроется. Знак этот был весьма распространен тогда в интеллектуальной среде, так что, скорее всего, масоны его сплагиатели, а не наоборот. Во-вторых, главная причина. Россия – страна многоконфессиональная. Медалями награждают и православных, и протестантов, и мусульман. Если медаль бы содержала христианские символы, то некоторым иноверцам, но вот в первую очередь, конечно, мусульманам, медаль с христианским крестом могла показаться некомфортной. Поэтому требовались какие-то религиозно-конфессионально нейтральные символы. И наше мудрое руководство имперское корректно помещало на солдатской медали нейтральный знак, символ всевидящего Бога. Символ этот не канонический, но всем понятно. Бог един. Дороги к нему ведут разные, а Бог один. Знак этот подходил для всех и ничьих религиозных чувств не оскорблял. Следующий вопрос. Точнее говоря, опять большая группа вопросов, примерно одного порядка, от разных наших телезрителей, касается отношений внутри семьи Романовых между Александром, Константином, Михаилом, матерью после заговора и смерти отца, убийства отца Павла I. В какой степени виновен был Александр и как винили его или не винили другие члены императорской семьи. В одном из вопросов четко формулируется, что Александр I был виновен и причастен к убийству отца. Мы до сих пор не знаем и не понимаем, причастен – это очень размытое понятие. Разница между осведомлен о заговоре или осведомлен о возможных настроениях заговорщиков, участие в заговоре – большая разница. Тем более большая разница между участием в заговоре пассивное или активное, или участие в убийстве. Это все совершенно разные степени осведомленности, причастности и, соответственно, разные степени вины. Я вам напомню. Спиранский руководил юридической частью обвинительного заключения по делу декабристов и, будучи выдающимся юристом и законником, разделил степень вины на 12 разрядов по степени участия в заговоре. И, соответственно, это было 12 видов наказания. От увольнения со службы, начиная, или отправки на Кавказ, просто в действующую армию, вплоть до, прошу прощения, четвертования, замененного императором Николаем I на повешение. Что касается Александра I, то в целом историки сходятся в том, что, наверное, он знал о существовании заговора, но без какой-то конкретики. И уж тем более точно не мог предполагать, что дело дойдет до убийства его отца. В отношении будущих после этого отношения Александра I с матерью нам, честно говоря, мало что известно. Мы знаем, что Мария Федоровна добивалась от сына расследования и преследования участников заговора. Прямых репрессий тогда не было, но постепенно все заговорщики были отодвинуты от власти и в большинстве своем удалены из столицы. Что она чувствовала? Что могла чувствовать супруга, вдова? Есть свидетельство Николая Соблукова, я процитирую. Мария Федоровна, одетая в глубокий траур, бродила по ночам среди мраморных памятников и плакучих ив, проливая слезы в течение долгих бессонных ночей. Есть свидетельство, что она пыталась потом, спустя годы, как-то более активно участвовать в политике, продвигала какие-то идеи. Но Александр I же был очень умный, хитрый, коварный сфинкс, северный Тальма, как называл его Наполеон. Он был почтителен, вежлив, но делал то, что считал нужным сам. Поэтому реального влияния его мать Мария Федоровна на политику не имела.
Например, известно, что в 812 году она активно состояла в партии мира. И с большой частью двора и семьи настаивала на заключении мира сразу после вторжения Наполеона. Но Александр, как мы помним, проявил классическое свое упрямство, правильное. Заявил, что лучше будет царем Камчатки, чем пойдет на мир с Наполеоном. И поступил так, как считал нужным. По-своему. И сегодня, спустя 200 лет, мы можем сказать, что поступил единственно верным образом. Вообще, про всех русских императриц, начиная от Марии Федоровны, можно рассказывать очень много интересного. Такой рассказ, честно говоря, есть в моих планах, но будет ли он реализован, все зависит от времени. Трудно сказать. Следующий вопрос. Расскажите про титул «Князь императорской крови». Для чего он был введен императором Александром III? Это интересная тема. Еще понятие «принц крови» появилось еще во Франции во времена Средневековья. У Дюма много принцев крови фигурирует. Так называли законных потомков по мужской линии французских королей, которые стояли где-то там в хвосте очереди и могли теоретически унаследовать французский престол. Ближайшие родственники короля, ближайшие наследники, то есть сыновья и внуки, назывались по-другому, назывались членами королевской фамилии. В России ситуация была другая. В России с прямыми законными наследниками престола по мужской линии долгое время были проблемы. И мы с вами в рамках нашего курса «Русская история XVIII века» видели, кто только у нас в XVIII веке не правил. Потому что не было прямых законных наследников. И, соответственно, надобности в каких-то особых титулах, отделявших наследников в первую очередь от второй, третьей, просто не существовало. Ситуация стала меняться после Павла I. У Павла было 10 детей. За исключением, по-моему, одной девочки, все прожили довольно долгую по тем временам жизнь. Несколько сыновей. К сожалению, правда, у Александра I и Константина Павловича дети были, но незаконнорожденные, поэтому они прав на престол не имели. Зато у Николая было 4 сыновей взрослых. У этих сыновей тоже были сыновья и дочери. Таким образом, членов императорской фамилии, стоящих в очереди на престол, великих князей, после Николая I действительно появилось довольно много. И тут я вам расскажу историю, которая, конечно, неприятно слышать монархистам. Я сейчас сторонником монархии. Открытым их немного, или латентным, скрытым в нашей стране, их, кстати, немало. Потому что содержание императорской фамилии всех этих князей различных обходилось государству в кругленькую сумму. Каждый великий князь или княжна получали годовое содержание 36 раз выше жалования генерал-майора. Более того, княжны обходились казне еще дороже. Потому что, во-первых, они не работали. Князья-то хотя бы все служили. Жалование получал большое, а в конечном счете все равно служил в армии. А княжны, выходя замуж, получали приданное – 1 000 000 рублей. Колоссальная сумма по тем временам. Когда наступило время царствовать государя Александра III, этот вопрос был поднят на повестку дня. Дорого обходятся казне, стране все эти многочисленные расплодившиеся великие князья. Как писал госсекретарь Половцев в дневнике после беседы с Александром III, в кавычках, в интересе значения верховной власти необходимо ограничить число лиц, пользующихся положением, которое присвоено императорским высочеством. Таких лиц 40 лет назад было всего 5, а теперь 23. Следовательно, через 40 лет их будет больше 100. Сможет ли Россия выдержать эту цифру? Не было тогда списков Forbes многочисленных. Тогда бы госсекретарь Половцев и государь-император Александр III знали бы, что Россия много чего может выдержать, куда больше 100. В итоге Александр III из соображения экономии госбюджета указом 1885 года ограничил круг лиц, имеющих право на титул великий князь и соответствующее содержание. Великими князьями стали называться только прямые потомки, то есть дети, внуки, тех, кто находился на престоле. А вот братья, сестры и потомки братьев-сестер – это просто князья крови. И этот новый закон ударил по потомкам
и великого князя Константина Николаевича, ну и многих-многих других. 2 этапа было бюджетного секвестра. Во-первых, Александр III, экономный монарх был, молодец, сократил денежное содержание и собственно великих князей, то есть своих собственных детей, внуков и детей внуков своего отца. Оно было установлено примерно в 15 тысяч рублей в год до достижения совершеннолетия и в 150 тысяч рублей после достижения совершеннолетия. Это, так пропорционально в 2 раза меньше, чем было раньше. А что касается принцев крови, князей крови, было еще меньше. Примерно получали они раза в 1,5-2 меньше содержания, чем великие князья. А потом им просто определялся некий арендный бизнес, с которого они могли, не работая, получать ренту. Все так или иначе служили. Просто было не принято бездельничать. Они получали фиксированную ренту с арендного бизнеса, либо получали некий пакет ценных бумаг, с которого тоже могли жить на проценты. И бизнес этот арендный, и недвижимость, и пакеты бумаг были немаленькими. Намного превышало это жалование армейского генерала, так что не бедствовали. Жемчуг, конечно, был у принцев крови мелковат. Жизнь на фоне великих князей казалась им тяжела и неказиста, но с голоду никто не умирал. Александр III молодец. Следующий вопрос. Были ли террористические ячейки России XIX века связаны, как сейчас сказали бы, со спецслужбами других государств? Это модная тема. Связать нашу внутреннюю оппозицию обязательно с иностранной разведкой. Нет. Ни с ЦРУ, ни с Моссадом, ни с Ми-5 связаны наши народовольцы не были, тем более, что этих спецслужб тогда еще даже в планах не существовало. Была у них какая-то связь с польскими заговорщиками, но это не были иностранные спецслужбы. Тогда, простите, Польша была неотъемлемой частью Российской империи. И вообще никакой Польши не было. А было несколько русских губернаторств на территории современной Польши. Поэтому нет, это сугубо отечественное явление. Я не знаю, может быть, сейчас в архивах спецслужб появятся какие-то новые рассекреченные документы, которые докажут все-таки связь Халтурина, Желябова, Перовской, иных цареубийц и террористов с английскими, французскими спецслужбами. Не знаю. Я поинтересуюсь у Сергея Евгеньевича Нарышкина. Он точно знает случай кого бы то ни было. Тем более, что он блестяще сам разбирается в русской истории и очень ее любит. Интересный вопрос. Узнаю. Далее. Трансполярную железнодорожную магистраль будут ли строить заново? Расскажите историю строительства. Но это долго можно рассказывать. Идея строительства железной дороги по северу империи от Мурманска до Архангельска и потом аж до Чукотки возникла где-то примерно в те же времена, когда начали строить Транссиб на Дальний Восток. Назвали эту магистраль будущую трансполярной. Грандиозный был замысел на том уровне техники, невероятный. Но самое интересное, что ее начали реализовывать за год до начала Великой Отечественной войны, в 1940 году, Сталин принял решение о начале строительства. И начали строить сначала Северо-Печорскую железную дорогу, это до Воркуты. Строили ее, как тогда было принято, заключенную ГУЛАГа ускоренными темпами. Особенно ускорились они во время войны, потому что мы потеряли ведь Донбасс, угольный бассейн. Нужно было доставлять воркутинский уголь в центр страны. Считается даже некоторыми исследователями, что строители там жили лучше, чем заключенные в других частях страны. Почему? Потому что что-то перепадало из поставок по ленд-лизу. Ленд-лиз шел через Архангельск, поэтому вместо черного хлеба у них не было, ели они белые американские булки якобы. Много у них было тушенки. Настолько, что из консервных банок стали делать крыши бараков. Наряжали заключенных в какие-то немыслимые американские спортивные костюмы, желтые башмаки с каучуковыми подошвами. Все это было бы весело, если бы не было так грустно.
Так или иначе, после войны строительство продолжилось в сторону Норильской, но она осталась недостроенной. Тем не менее, где-то несколько сот километров дороги существовало. Стройка была засекречена. Строителям запрещалось даже разглашать сам факт, где они работают. Ну а после массовой амнистии при Хрущеве проект этот вообще закрыли как экономически бессмысленный и забросили. В середине 60-х годов в Западной Сибири было открыто Уренгойское газовое месторождение. Неожиданно выяснилось, что сталинская железная дорога прокладывалась как раз там, где и было необходимо. Однако за эти годы все построенное развалилось, все нужно было начинать сначала. Ничего из этого не получилось. По-прежнему работает только, мне кажется, дорога, могу ошибаться, построенная перед войной и во время войны до Воркуты. И еще там есть какие-то несколько небольших участков. Я не буду вас утомлять названиями малоизвестных северных станций. Скажу лишь одно, что если мы хотим быть великой северной страной и осваивать безграничные богатства Северного Ледовитого океана, тем более, что предки дали нам возможность унаследовать весь шельф, богатейший шельф Северного океана, если мы действительно полагаем, что с постепенным общим климатическим потеплением нам объективно придется двигаться на север в освоении этих земель, конечно, к строительству трансполярной дороги придется еще вернуться. И тот план, который был замыслен в условиях полного отсутствия строительной техники, всех современных технологий, Киркой, и которые смогли начать реализовывать успешно наши предки, рано или поздно либо нам, либо нашим потомкам сделать придется. Обязательно трансполярная дорога у России будет. Это неизбежно, объективно необходимо. Вопрос от нашего телезрителя Александра Гелиоса. Гелиос, наверное, все-таки псевдоним. Как сами себя называли жители Киевской Руси? Где-то подсмотрел, что термин «Киевская Русь» появился позднее. Подсмотрел. Как себя называли жители Киевской Руси, мы с вами можем только гадать. В летописях мы знаем, как они называли свою землю. Это или Русь, или русская земля. И больше никак. Во все времена от Рюрика, Святослава, Владимира, Ярослава Мудрого, Владимира Мономаха и так далее, Русь – русская земля. Потом, в эпоху феодальной раздробленности, как писали в наших учебниках, появилась и более точная самоидентификация, географическая. Мы суздальцы, мы новгородцы, мы черниговцы, ну и так далее. Но если речь шла не о конкретной локальной территории, а обо всей стране в целом, то летописцы все равно писали «Русь», «русская земля». Со школьной программы термин какой? «Киевская Русь». Мы сегодня думаем, что это название было правильным историческим, а в современных учебниках школьных оно почему-то стало пропадать. И начинаем объяснять это какими-то политическими причинами. Странными. Никаких причин нет. На самом деле понятие «Киевская Русь» появилось только в середине XIX века. Придумали его историки профессиональные. Первым использовал Сергей Соловьев. Что Сергей Соловьев имел в виду под названием «Киевская Русь»? Одну конкретную область, Киевскую, и окрестности. Придумал он это для того, чтобы отличать территориально Киевскую Русь, Черниговскую Русь, Ростовскую Русь. Летописцы называли это «Ростовская земля», Соловьев называл это «Ростовская Русь». И таким образом показать, что произошла раздробленность. То, что стало называться в школьных учебниках феодальной раздробленностью. Этот удачный термин из сочинений Соловьева перекочевал к Ключевскому, Костомарову и так далее. Уже в 20 веке появилось еще одно значение у термина «Киевская Русь». Не территориальная, земли вокруг Киева, а хронологическая. То есть это период в нашей истории, когда условной столицей,
Почему я говорю условный? Потому что столица тогда это просто место, где находится ставка князя великого. Понимаем, да, что не было в документах столицы никак зафиксировано. Когда вот условной столицей примерно до XII века считался Киев. Потом наступил период раздробленности, и писали так: до раздробленности была Киевская Русь, время от Рюрика до XII века. Потом наступила раздробленность. Это тоже весьма спорно, потому что, как считать, Александр Невский был кто? Должность какая у него была? Правильно. А еще он совмещал разные работы. Много раз приглашали его на новгородский престол, и даже иногда прогоняли, потом опять каялись, приглашали. Но помимо этого он был еще великим князем киевским и великим князем Владимирским. Опять же, мы его сейчас называем великим князем Владимирским, потому что столица вот этой Владимирской земли была очень условна. В разные времена ставка князя могла находиться во Владимире, в Суздале. Все было очень сложно. Он был великим князем киевским, это считалось самое почетное, самое старшее из его статусных, современным языком должностей. Конечно, тогда так не говорили, но в Киеве Невский ни разу не был, он туда даже не поехал. Ну, что там делать? Место разоренное, бедное, сгоревшее. Руины, населения нет почти. Лучше я буду во Владимире или в Новгороде. Поэтому уже фактически при Невском Киев статус столицы утратил полностью. Дальше появляется так называемая украиноцентричная теория профессора Грушевского. Он придумал киевское государство. И сейчас в Киеве современном есть Институт истории Украины, Институт истории Академии наук Украины. Находится он, чтобы подчеркнуть важность этой персоны, находится он на улице Грушевского. Это бывшая улица Кирова. Грушевский считается основоположником современной украинской историографии. Он действительно целенаправленно всю свою жизнь создавал историю Украины, историю, можно сказать, независимой Украины. Хотя создавал это понятие довольно натянутое, потому что, по большому счету, он просто переписывал историю, там, где это возможно, слово «русский» менял на украинский, русский на украинский. Получалась независимая Украина. Относились к этому, кстати сказать, и относятся по сей день, сейчас просто боятся об этом говорить, но до недавнего времени в самой Украине довольно иронично. Например, один писатель, украинский, кстати, характеризовал метод Грушевского следующим образом. Был когда-то такой, вы знаете, недоброй бородатой памяти профессор Грушевский. Он научными своими разведками, то есть раскопками, окончательно убедительно доказал, что вон та обезьяна, от которой по Дарвину произошел человек, эта обезьяна была из украинцев. А что вы думаете? Так и могло быть, потому что при раскопках неподалеку от речки Воркслы, как говорил профессор Грушевский, нашли два волоска, один желтый, другой голубой. Вот желтый волосок, он с правого уха той обезьяны, а голубой с левого. Против фактов не попрешь. Все это шутки. На самом деле, конечно, Грушевский никаких раскопок не проводил. Он был не археолог, он был, то, как говорят, кабинетный ученый. Он размышлял. Работал в городе Лемберге. Это что? Львов. Правильно, при Австрии. Это не теория заговоров. Это данные российской контрразведки. Все-таки у нас была в империи контрразведка. Грушевский и его изыскания, и особенно его некоторая политическая деятельность, потому что он там участвовал в создании так называемой Украинской национально-демократической партии. Вообще все его научное творчество спонсировалось непосредственно разведкой австрийского генерального штаба. Зачем это нужно было австрийцам? Дело в том, что после раздела Речи Посполитой, 3 раздела Польши, правильно говорить Речи Посполитой, не Польши, потом объясню почему, Австрии достались очень хорошие территории. В первую очередь, собственно, Львов, Лемберг, и потом Краковское и Сандомирское воеводство. Краков – древняя столица Польши, густонаселенная, очень развитая. Все это отошло к Австрийской империи. Также досталось русское воеводство, так называлось, вы не поверите, Галичина, Галиция. Терминология того времени – это русское воеводство. Австрийцы создали провинцию огромную, столицей назначили Лемберг, Львов. Выяснилось, что примерно 70% населения этой объединенной территории говорят по-русски, сами себя называют, 2 варианта было, либо именем существительным,
мы русины. Либо именем прилагательным мы русский. Не русский, русский. Потом, в XIX веке, на этой территории возникло общественное движение. Ну, тогда же многие выделялись, отдельные нации, вообще национализм был трендовой темой. Там тоже возникло националистическое движение, которое само себя называло москвофилами. Они считали, что русские Галичины, Галиции, Львова – это те же самые русские, как в Москве и в Петербурге. Те же самые. При этом это были для австрийцев хорошие русские, потому что они говорили, лучше мы будем в Австрии, чем в Польше. Ну, все-таки немцы культурный народ, они нас не притесняют. Со временем, потом, после революции 1848 года, которая по Европам прокатилась, после венгерского восстания, когда Австрийская империя стала трещать по швам, то националистические движения во Львове, Галиции, стали уже говорить и о том, что если венграм можно такую почти автономию, Будапешт – вторая столица, то а почему нам нельзя? Третью столицу во Львове. А то мы можем и вообще вернуться в Россию. И вот эта тема, конечно, австрийцам совершенно не понравилась. Сепаратисты потенциальные стали преследоваться. Но поскольку австрийцы люди, немцы австрийские, умные, то они решили, объединившись с поляками, их интересы в данном случае совпали, придумать историю, согласно которой галицийские русские, вот те самые русины, никакого отношения к русским московским и петербургским не имеют. Они украинцы, отдельный народ, полностью. Это даже не малоросы. Начало спонсироваться разного рода научные исследования об отдельной Украине. Начал развиваться отдельный язык, выходить книги, печать в Австрии, в Галиции, на отдельном, не совсем русском языке. Если мы вспомним с вами 1848 год, Паскевич, когда там очень быстро по просьбе австрийского императора подавил венгерское восстание, вечно мы лезем туда, куда нам не надо. И потом они возвращались через Львов, наши войска, это 1748-49 год. Наши офицеры писали, мы пришли в австрийский, ну то бишь немецкий, Лемберг. Стали гулять, смотрим вывески на русском. Зашли на кладбище, там вообще одни русские могилы. С людьми на улице говорим, ну, русской речи, ну, такая немножко особая, но все понятно. К немецкому отношения не имеет. Почему этот Лемберг немецкий? Загадка. Ну, и спустя десятилетия, когда австрийцы действительно этим озаботились, они поняли, что самый лучший способ защитить свои земли, придумать историю с отдельным украинством и, соответственно, двух зайцев сразу, и своих мы удержим, и соседу доставим проблем империи. Пусть они борются с независимостью, с националистическими движениями у себя на территории. Они думают о присоединении наших русинов. Сначала пытались перевести письменность на латиницу, не поверите. То есть русский язык писать латинскими буквами. Не получилось. Потом сменили тактику и стали внедрять фонетическое письмо. Что это такое? Как слышится, так и пишется. Таким образом, местный диалект начинает превращаться в какой-то немножко отдельный письменный язык. Мы, москвичи, будем писать «молоко» через 2 «а». Почти белорусский получается. Мы не придаем этому значения. А на Волыни, в Галиции, там довольно сильно уже отличался устный язык, особенно в селе, от литературного русского, на котором Пушкин говорил. Поэтому, если это все записать, серьезная разница получается. Даже можно пару букв других и с точкой изобразить или еще что-то. Вот я когда учился в Московском институте международных отношений, наш факультет, на этаже была кафедра. Называлась кафедра сербо-хорватского языка. Но ни у кого даже и в мыслях не было ни у одного филолога, что сербский и хорватский – это какие-то 2 разных языка. Ну, была и страна Югославия, у него был сербо-хорватский язык. Абсолютно одинаковый. Только сербы кириллицей пишут, а хорваты латиницей. Но на слух это неразличимо, особенно для иностранцев. Теперь что вы? Это не просто 2 разных государства, не просто 2 разных языка, это просто 2 вселенных разные, сербские и хорватские. А тут десятилетия назад появился еще отдельный черногорский язык. Черногорский, там особенно забавно, когда на пачках молока или сока надписи сначала на сербском,
А рядом на Черногорском. Значит, возьмите лупу, найдите разницу, называется. Такие же микроскопические различия были тогда в середине XIX века между языком, на котором говорили во Львове и в Полтаве, и в Москве. Так не бывает, когда профессор-историк, приехав из-за границы, избирается председателем Украинской Центральной Рады, практически как Ленин у нас в Петербурге. Потом, когда генерал Скоропадский, гетман, по указанию немцев эту Раду разогнал, Грушевский эмигрировал обратно к себе домой в Вену, жил там какое-то время. Белая гвардия, власть менялась там с невероятной скоростью. Но поскольку Австрия, Германия войну проиграли, то больше денег лишних у австрийцев не было на финансирование разного рода проходимцев. И Грушевский попросился обратно в СССР. Что вы думаете? Там кровавый диктатор его принял. Его назначили профессором Киевского университета по истории. Потом даже избрали академиком Украинской академии наук. Продолжил писать свою историю Украины-Руси, как он называл ее. Он, правда, до репрессий не дожил, то есть не знаю, что бы с ним было потом. Но понятие «Киевская Русь» из подачи Грушевского «Киевское государство» из какой-то фикции, из литературного образа практически превратилось в название якобы когда-то существовавшего государства. Когда преподавание истории вернулось в школу, мы же помним с вами, что после революции до начала 30-х историю не преподавали в школе. Ну, буржуазная наука. Зачем? Мы наш новый мир построим. Одумались. Сталин, Киров и Жданов лично занялись редактурой учебника. В середине 30-х опять появляется история в школе, появляется школьный учебник, краткий курс истории СССР, краткий курс истории ВКПБ. И вот 1937 год, краткий курс истории СССР, страница 13, цитирую, для детей, упрощение, не усложнять. С начала X века Киевское княжество славян называется Киевской Русью. Кем называется? Школьники должны были представлять себе древнерусские, наверное, какие-то пограничные столбы, которые там обозначали вот эту Киевскую Русь. У нас какие столбы были в СССР? Красно-зеленые, да? Пограничные. А у них, наверное, были желто-блакитные при князе Владимире. И там написано в табличке «Киевская Русь», граница. Потом в учебнике была написана еще одна. Тогда никто не обращал внимания. Страница 32. Русское национальное государство появилось лишь при Иване III. Все. В подсознании миллионов внедрилось, что была Киевская Русь государство. А при Иване III спустя столетия появилось русское государство. Значит, киевское, не русское. Никакого отношения к этому не имеет. Вот так. Теперь мы с этим разгребаемся. Совсем. Следующий вопрос от наших телезрителей. Что такое гетманщина? Левобережная, правобережная, нижняя. Можно запутаться. Чьи это все-таки территории? Чьи территории, мы к этому в конце вернемся. Вы сами скажете, чьи это территории. Я постараюсь рассказать вам, потому что действительно интересный вопрос. Что означает само это понятие? Гетманщина, а есть еще понятие гетманства. Историки их разделяют. Гетманщиной называют территорию с непонятными границами, но не было пограничных столбов. Территорию, которую запорожские казаки, или черкасы, как их называли в Москве, в ходе серии восстания, из которых самое известное знаменитое восстание Богдана Хмельницкого с 1648 года и далее, в ходе этих восстаний казаки отбили ее у Польши. Взяли ее под свой контроль. И там распространялась власть гетмана. Гетмана войска Запорожского. Так звучало полное название его должности. Что включала в себя эта территория гетманщины? Это Черкасы, потому что Черкасы – это казаки. Я вот здесь родился, на Гетманщине. Чигирин, будущая столица войска Запорожского. Далее Киевское воеводство, Черниговское воеводство. Видите, заходило даже на территорию нашей Брянской области. И Броцлавское еще, или Братславское воеводство. То есть 3 воеводства вместе формировали вот эту вот гетманщину. Далее отдельно была Запорожская сечь.
тоже такое понятие расплывчатое, граница этой неизвестная, такое пограничье. В принципе, это все, что вот ниже порогов. Это где-то вот отсюда. Куда-то вот идет вот сюда. Если мы возьмем с вами современный Днепропетровск, вот это, от Днепропетровска вниз. Дальше вот дикое поле обозначено. Это вообще пустая, ничейная, незаселенная земля. При Грушевском в XIX веке появилась концепция, что гетманщина – это какая-то такая особая форма государства, как называла казацкая полития. Для чего это нужно было? Для того, чтобы потом обосновать идею, что в Переяславской Раде 1654 года произошел союз равноправных сторон, который у нас, опять же, коряво и неправильно назвали в советских учебниках воссоединением Украины и России. Равноправные стороны. С одной стороны, вроде бы как уже была гетманщина, то бишь Украина, правда, никто слова такого не называл, как политически. А с другой стороны была Россия. И отношения гетмана войска Запорожского с Москвой и отношения московского царя – это отношения равных сторон. Потом, когда в 1954 году мы отмечали 300-летие Переяславской Рады, в обиход вошло окончательно фраза «воссоединение», чуть ли не соединение Украины с Россией. Вы знаете, это очень опасная и странная историческая конструкция. Дело в том, что и Хмельницкий, и казаки его никакими себя украинцами не считали. Они считали себя русскими, православными. Пример послания Хмельницкого, канонический пример я вам приведу, он же все-таки не сразу под руку московского царя пошел. Как я сказал, разные варианты сохранения автономии, контроля своего над этими большими территориями и сохранения свобод казачества. Вот он обращался к польскому королю Яну Казимиру, это 1649 год, уже восстание полыхает вовсю на территории современной Украины. И он выдвигает условия, которые должна соблюсти польская корона, чтобы восстание прекратилось. Условия со стороны казачества. Дабы казаки вернулись на правах автономии под руку, под власть польского короля. Оригинальный текст этого послания вообще-то был на польском языке. Писали культурные люди, они писали по-польски полякам. Но потом в 1961 году это перевели с польского на украинский, издали в УССР. Вот в таком виде это послание воспроизведено. Я прочитаю его, все поймете, чтобы меня не заподозрили украинские историки, что я что-то там передергиваю. Вот что пишет Богдан Хмельницький. «Просимо, щоб київський воєвода був з руського народу». То есть поставить киевским воеводой не поляка, а русского. Также, щоб мы, Русь, мали щонайменше 3 сенаторів, квоту в парламенті, мы русские, серед духовенства митрополита, то есть своего православного митрополита, не надо нам этих католических, серед світських своего воеводу, и киевского каштеляна, якобы в Сенате защищайте нашу веру и права русского народа. Все. Одного этого послания достаточно, чтобы снять все сомнения, что на самом деле речь шла, по сути, штамп, но правда. Национально-освободительная борьба, только не украинского народа, как было написано в советских учебниках, а русского православного народа против католицизма, униатов и поляков. И вот с Переяславской Рады все эти земли гетманщины вошли в состав России на правах широкой автономии. В этом не было ничего эксклюзивного. У нас была очень гибкая в России система, не унитарная. Все территории управлялись по-разному, у всех были разные права. Все они продолжали считаться частью единой русской державы. Огромная автономия была, например, у земель войска Донского. Огромная автономия у Ногайская Орда, Калмыцкое ханство. Но это все часть России. Потом огромная автономия немыслимая появится, например, у Чукотки. Или у Финляндии, Великого княжества Финляндского. Или у Польши в разных ее названиях. Это обычная имперская практика. Гетманство – это не государство. Это форма организации власти гетмана. Гетман – это вообще что значит слово? Это
Гауптман немецкий, Гауптман, капитан в армии немецкой, только вот в польском изводе. В Польше гетманом, гауптманом, капитаном называли военного командира. И потом, когда казакам разрешили избирать своих собственных командиров, то бишь гетманов, когда казаки восставали, они по привычке, по инерции также продолжали своих выборных начальников называть по традиции казачьей гетманами, то есть капитанами. Капитан, кэптен, в мафии итальянской капо, то же самое. То есть капо был Мазепа. Капут, латынь, голова. Все это начальники. Руководитель запорожцев титуловался, то есть сам подписывался. Богдан Хмельницкий, гетман с войском его королевской милости запорожским. Ну а когда от поляков они окончательно. Стал называться по-другому, подписываться. Богдан Хмельницкий, гетман войска вашего царского величества запорожского. Все. Теперь внимание. Гетман войска запорожского, командир запорожского войска. Откуда сейчас взялось вообще понятие гетман Украины? Никогда не было. Никакой Украины, никакого гетмана Украины не существовало. Гетман Украины – это Скоропадский в Белой гвардии. Все. 1918 год. Ну, дальше я вам не буду морочить голову, потому что начинается там страшное дело. Потом Богдан Хмельницкий умер, другие гетманы стали вибрировать, кто-то хотел обратно к полякам переприсягать. Это не Крым собрались и Президиум Верховного Совета передали. Тогда все было серьезно. Про Крым, кстати, можем поговорить, теории заговоров. Никто не обращал внимания, когда Крым передали Украине. Вопреки Конституции СССР и Украины. 1950? А что в 1954 году отмечается? 300 лет Переяславской Рады. Большой праздник. В каком месяце это было? В феврале, самое начало года. А когда Берию расстреляли? Вот только-только. И Хрущев на волоске вообще висит. Ему нужен каждый голос. Особенно украинских начальников. Ему нужны эти голоса в ЦК. Все это объяснялось, что там вода идет с Украины. Исторические связи, единый народохозяйственный комплекс. Все галиматья. Повод 300-летия красивый. Причина голоса. Личная власть. Не только его одного. Там целая группировка была, естественно. Группа товарищей. По Конституции это можно было производить внутри страны перераспределение. Часть территории, по-моему, между Узбекистаном и Казахстаном также передавалась между республиками. Но всегда соблюдалась красивая форма. Снизу народ просит. Местные советы обращаются, советы областные рассматривают, потом принимают решения, передают в советы республиканские в Верховный Совет и так далее. А здесь, наоборот, все сверху. Решили? В Президиуме Верховного Совета приняли постановление, все. Мы забыли, что первый секретарь Крымского обкома КПСС подал протест. Что вы творите вообще? Был снят с должности и отозван в Москву. Какую-то никчемную должность 16-го заместителя министра сельского хозяйства. Ну и потом в никуда сразу. Все. Возмущались на месте тогда. Ну ладно, это мы отвлеклись. Так что 1954 год, не случайно. Обращаю ваше на это дело внимание. Так вот, гетманщина разделилась на левобережную, которая продолжала признавать, что она часть России, и правобережную. Потом правобережную гетманщину поляки ликвидировали формально, хотя они, честно говоря, не особо слушались. Большей частью правобережная гетманщина была ориентирована на Османскую империю, получала оттуда поддержку военную и финансовую. Ну так, пыталась сохранить какую-то свою самостоятельность. Так, чтобы совсем вас запутать, могу вам сказать, что была еще, помимо левобережной, правобережной гетманщины, вообще-то было еще у нас Приднестровье и окрестности. Там была еще одна Украина ханская. Это тоже были отдельные сориентированные под протекторатом крымского хана, то бишь Османской империи. У нас довольно долго сохранилась на левом берегу Днепра гетманщина. Организация управления была похожа на донских казаков, на организацию войска Донского, и либо слободских казачьих полков, так называемой Слободской Украины. Мы это совсем уже забыли, но Слободская Украина – это вот где Харьков, Изюм, Бахмут, тот район. Слободская Украина никакого отношения не имеет, естественно, к Малороссии вообще.
окраины. Такая полувоенная казачья организация жизни. Территория гетманства делилась на полки, полки на сотни, сотни на курени, атаманы избирались. В полках власть принадлежала полковникам и полковой старшине, а высшая административно-военная, судебная, финансовая была дарована гетману. Гетман опирался уже на аппарат определенный, там были судьи, писари, обозные, бунчужные, ну и прочее. Ну, в общем, вся эта система самоуправления казачьего мало чем отличалась от системы управления того же Донского войска, а впоследствии, спустя столетия, кубанского казачьего войска, уральского, яицкого казачьего войска. Но надо сказать, что у донских казаков, например, было больше самоуправления, у них был еще войсковой круг. У гетмана Запорожского этого не было. Донские казаки подчинялись посольскому приказу, а для гетманства был создан специальный малороссийский приказ, который согласовывал кандидатуры гетмана. То есть вроде как выбирали казаки, но Москва давала согласование. После долгой войны с Речью Посполитой, после того, как земли гетмана войска Запорожского вошли в состав Московского царства, государь Алексей Михайлович Тишайший к своему официальному титулу «Господарь земли русской» или «Государь всея России» теперь он конкретизировал: «Всея великая, малая и белая Россия самодержец», добавил малую Россию. Малая Россия откуда взялась? Сам термин «Малая Русь». Миллион объяснений есть на эту тему. Малая Россия, потому что она маленькая, а великая, потому что она большая. Не очень для малороссов приятное объяснение, но есть такое. Есть другое объяснение, гораздо более, на мой взгляд, комфортное. Это как малая Родина, малая Россия. Это исконная Россия. Она оттуда пошла, с берегов Днепра. Потом двигалась, колонизировалась на северо-восток, на север, во все стороны. Исконная Россия, малая моя, родная. Вот белая Русь. Белая, потому что чистая, потому что она свободная от выхода Орде, от дополнительных налогов. Там были территории, которые какое-то время сохраняли независимость, потом попали под Литву, но ордынского выхода не платили. Поэтому белая Русь, чистая, свободная. Малороссийский приказ, потом малороссийская коллегия, потом была канцелярия малороссийских дел при Сенате. И вот так постепенно за всеми этими территориями закрепилось название Малороссия. Еще раз возвращаюсь, Малороссия – это что? Черниговская, Полтавская, Киевская и кусочек Брянской области. Все. Причем даже без Запорожья, потому что понятие Запорожья тоже очень расплывчатое. Было запорожское войско низовое, ниже порогов. Какое-то время земли Сечи Запорожской признавались автономными, пограничья между Крымским ханством и землями, вошедшими в состав Московского государства, а с этой стороны пока остающиеся в составе Речи Посполитой. Вот это вот пограничье, Сечь. Нет границ, население очень маленькое, Сечи там было 50-60 тысяч казаков мужского пола, всего-навсего, на всю эту огромную территорию. Опасная зона, там гуляют крымчаки, жить там сложно. Были периоды, когда их подчиняли гетманству, как матрешку, входило в состав гетманства. Ну и потом, в конце концов, эту Сечь просто упразднили после всех потемкинских и екатерининских завоеваний, когда вся вот эта вот территория, все, вошло в состав империи, то, собственно, зачем прослойка Сечь? Эти пограничники, кого они охраняют внутри нас? Ну, войско упразднили просто и все. Предложили переехать на новые места. Главным образом на Кубань. Уже охранять рубежи империи на границе с Северным Кавказом. Поэтому кубанское казачье войско – это в огромной степени наследники запорожцев. Там даже говор такой похожий. Вопрос.
Разумовские, Безбородко, Заводовский, получается, при царском дворе были сплошные малоросы. Да, это известная тема. В советские времена говорили, что Российская империя была тюрьмой народов. Все народы в этой тюрьме страдали. Но мы знаем с вами, как страдали грузины, куда ни посмотришь, одни князья при дворе, Багратион, как страдали остзейские немцы, все эти Барклаи, Бенкендорфы, армяне, Лорис Меликов, второй человек в империи. Но если уже говорить о страданиях малоросов в Российской империи, то это становится совсем смешно, потому что Разумовский, фаворит генерал-фельдмаршал, брат его младший Кирилл, генерал-фельдмаршал, последний гетман, кстати, войска Запорожского даже ради него должность эту восстановила, Елизавета, Безбородко, канцлер, Заводовский, министр просвещения. Министерство просвещения было оккупировано малоросами, там просто передавалось от малороса малоросу. Заводовский, потом Разумовский, другой. Потом после Разумовского его зять Уваров. Вот мы сегодня поставили памятник Уварову, открыли у центрального входа университета Петербургского. Мы помним с вами, да, что Уваров воссоздатель Петербургского университета. Можно сказать, что и создатель во многом в современном виде Петербургского университета. Я считаю, что это большая справедливость, замечательный памятник. Придите, посмотрите, вам понравится. Очень такой питерский, такой имперский. Иван Паскевич с Полтавщины, который потом усмирял Польшу, граф Риванский, князь Варшавский. Я не знаю, почему до сих пор на Украине не поставили в центре Киева памятник Паскевичу. Уж дал ляхам так дал. Генерал Котляревский. Я посмотрел перечень царских министров после того, как были учреждены министерства. Министр юстиции Трошинский, министр внутренних дел Кочубей, Перовский, все с Малороссии, Вронченко, министр просвещения Ковалевский уже после Уварова, морской министр Григорович. Ну, в общем, одни угнетенные, понимаете. Вот поэт, автор слов романса «Очи черные» Евгений Гребенкин, он приехал из Полтавщины в Петербург. Писал следующее, кавычки. «Петербург есть колония образованных малороссиян. Все присутственные места, все академии, все университеты наводнены моими земляками». 1834 год. Но если говорить серьезно, малороссов нельзя считать инородцами, потому что инородцами, угнетенными в Российской империи, считали кого? Это народы были Сибири, Кавказа, Средней Азии и Иудеи. Они были страшно угнетены, поэтому были освобождены от воинской службы, отрекручены. Малороссы официально считались частью русского народа, поэтому никаких ни угнетения, ни льгот на них не распространялось. Никаких. Это русские. Ну, про СССР говорить нечего, на ключевых должностях. Хрущев, хотя родился в Курской губернии, переехал на Украину в подростковом возрасте, у него жена была с Западной Украины, но в вышиванке ходил. Главный был украинофил, а там вообще считать не пересчитать. При правлении Брежнева, который из Екатеринославской губернии, то есть Днепропетровской области, такая шутка была, что вся история России делится на крупные эпохи. Основные эпохи три у нас. Это допетровская Россия, Петровская Россия и Днепропетровская. Так что Щербицкий, Подгорный, председатель Президиума Верховного Совета, там Кириленко, ну, при Брежневе все из Днепропетровска были. Следующий вопрос. Малороссия, Новороссия, в чем разница? Как происходило заселение Новороссии? Здесь можно рассказывать долго. При Екатерине покончили с многовековой угрозой, которая сдерживала возвращение в Причерноморье и заселение этих вот земель всех славянами. Это постоянные набеги со стороны Крыма. Угроза оказаться в рабстве у турок. И вот эти территории стали называться Новороссией. Значит, в широком смысле слова это историческая область, прилегающая к Черному Азовскому морю. От Прикубанья до Бессарабии. Но я расскажу подробно, как понятие Новороссии формировалось. Сначала Новороссийская губерния, на момент ее создания в 1764 году, еще Крымское ханство живет и прекрасно себя чувствует, Крыма даже и не видно, Азов еще нейтральный, но уже появляется Новороссия. Это Екатерининская провинция, к югу от Слободской Украинской губернии, то, что я вам говорил, Харьков. Видите, знакомое название Бахмут, Белевская крепость, Полтава, Кременчуг.
И Елизаветградская провинция с этой стороны Днепра. Там еще были поселения, которые назывались Славяно-Сербия и Новосербия. Заселялись частично сербами. Южнее огромная неконтролируемая или плохо контролируемая Запорожская сечь. Так появилась Новороссийская губерния. Дальше она стала расширяться. В конце концов превратилась в совсем уже огромное образование в результате нескольких войн с Турцией. Я нюансы всякие пропущу. В 1775 году Запорожскую сечь упраздняют. Проходит сначала Румянцевская победная война, потом Потемкинская победоносная война. Крымское ханство, территория его присоединяется к Российской империи. И вот территория Новороссийской губернии. Представьте себе, это больше, чем половина Украины современной. И часть России. Значит, Крым, земли войска Черноморского, Ростовский уезд, Азов. Каждый из этих уездов – это современная область и даже больше, чем область. Вот что Новороссия. Надо понимать, что были еще земли, вот земли войска Донского. Вот в этих местах были земли кочевья Ногайской степи, там даже были не запорожцы, там были ногайцы. Тюркская народность, родственники еще тех ногайцев, с которых Иван Грозный присоединял к России. Они то откачевывали, то прикочевывали. Был даже указ Екатерины 1795 года о дозволении перехода татарам-ногайцам с Кизлярской степи в Таврическую область на молочные воды. Молочные воды, Кисельные берега – это все в районе Мариуполя современного. Сам Мариуполь появился позже, как и Бердянск, основанный Воронцовым. Но вот пытались ногайцев привлечь туда, потому что земли пустые, огромные. Запорожцев там почти не было. С ногайцами было тяжело, их хотели использовать как кавалерийские части для войны. Не очень получалось с этим делом. А заниматься оседлым земледелием ногайцы не хотели. А политика имперского правительства была развивать всячески оседлое земледелие. Про перипетии ногайцев расскажу вам отдельно. Они потом частично эмигрировали в Османскую империю. Все-таки мусульмане были, им было ближе. Мы им даже помогали в этом деле, потому что у нас была такая идея, что к нам переедут все христиане. А те, кто хочет эмигрировать мусульмане, пусть уезжают. Прошло несколько лет, они стали все писать письма, проситься обратно. Забавные такие воспоминания. 1861 года фрегат Илья Муромец причалил к бухте в Сирии. На причале собрались 1000 ногайцев из некогда Ставропольской губернии. Выяснилось, что, капитан пишет, что османские власти расселили их в самых безлюдных районах, где бедняги страдали от нищеты, голода и болезни. Моя команда, русские офицеры, сбросились кто сколько мог и передали деньги самым нуждающимся. Они нам передали письма в Петербург с мольбами о возвращении, которые я по прибытии передал в соответствующие инстанции. Россия согласилась потом принять ногайцев обратно, но их уже давали им землю для занятий хлебопашеством и статус государственных крестьян. Было еще так называемое поле Очаковское, это турецкие владения, которые тоже перешли к нам. Примерно в районе современного Приднестровья Молдавии, там от Буга до Днестра, плюс Одесса и Очаков, вот эти части нынешней Украины, Очаковское поле. Абсолютно безлюдная пустыня. Потемкин сформировал там наместничество, учредил города, Николаев, стал разрастаться Очаков, Одесса. Потом эти территории тоже были включены в состав до неприличия разросшейся Новороссийской губернии, и туда тоже в очаковские поля переселяли кого угодно. Молдаван, русских, старообрядцев. Туда возвращали старообрядцы из Турции. Туда везли крестьян из Костромской губернии. Наши посылали секретно тайных агентов, вы не поверите, выманивать польских крестьян. Жить-то кому-то надо, а в Польше тяжело. Угнетение, налоги, земли мало. Ну, бегите к нам, мы вам землю дадим. Расселяли туда отставных солдат и матросов, у которых рекрутчина закончилась. Много армян переселяли туда из Армении. Мест тоже там не хватало, персы давили, турки. Там есть такой город армянский, Григорьевполь, сейчас район в Приднестровье. Значит, очень были выгодные условия получения земель в Новороссии. 10 лет освобождения от всех налогов, от любых повинностей и много земли. Это, знаете, как вот у ковбоев на Диком Западе. Но у тех, кто побогаче, кто мог прогарантировать, что он будет эту землю как-то возделывать, перевезет из центральной России своих крестьян, могли получить бесплатно имение в Новороссии десятки тысяч десятин.
То есть десятки тысяч гектаров. Тот, кто переселялся, просто получал какой-то земельный надел под возделывание. В конце концов, образовалось в итоге две губернии, Новороссийская и Азовская чуть-чуть, раздробили, и средний размер на одну душу мужского пола, то есть на одного крестьянина, знаете, какой был размер земли? 83 гектара. Бери не хочу. Переселили по указу Екатерины 20 тысяч государственных крестьян из центральной губернии. При этом разрешили богослужение старообрядцам, невиданная вещь, по старым книгам. Переселяли евреев с польских территорий, разрешали местное самоуправление. Делайте, что хотите, только живите. Кагальное устройство, так называемое. Много болгар переселилось по соседству с Очаковым. Кстати, очень успешно занимались садоводством, привили земледельческую культуру. Интересная история с переселением немцев в Новороссию. Немцы получали 10 лет освобождения от любых податей, освобождение от обязательных работ, освобождение от постоев, это когда армия идет, надо предоставлять, освобождение от военной службы. Немцам выдавались деньги на путевые расходы, на переезд, деньги кормовые, дальше суда 500 рублей на семью на обзаведение хозяйством, бесплатно семена для посева, ну и всяческие права, заводить фабрики, заниматься торговлей и по 65 гектаров земли на человека. Бесплатно. С обязательством через 10 лет начать платить за эту бесплатно предоставленную землю 15 копеек за гектар. Ну, десятина тогда говорили, современным языком. Да, ну и бесплатно еще лес на постройку домов, амбаров и всего остального. В итоге к временам Николая I в Новороссии обитало 100 тысяч немцев в Новороссийской губернии. Если на момент образования Новороссийской губернии со всем, что можно было представить себе, совокупное число жителей этой земли не превышало 100 тысяч человек, то к моменту воцарения Александра I, то есть это начало XIX века, сколько прошло? Ну, лет 30. 1,5 миллиона. Население увеличилось в 15 раз. Были, конечно, переселенцы, я думаю, из Киевской губернии, из Малороссии, но, как вы видите, в основном это очень пестрый состав. Корректно ли называть то, что происходило с Польшей, разделами? Нет ли в этом политической подоплеки? Что произошло с Польшей 3 раза при Екатерине? 1772 первый раздел Польши, 1793 второй, 1795 так называемый третий раздел Польши. Что это было и при чем здесь Россия? Точки над «и» расставим. Кому отошли исторические польские земли в результате этих разделов? Пруссии и Австрии. Так очень просто, если Краков и все, что вокруг Австрии, а Варшава и все, что вокруг Пруссии. Вот два агрессивных германских соседа поделили между собой Польшу. Почему мы называем это разделами Польши, вы мне объясните? Надо говорить о разделе Речи Посполитой. Но Речь Посполитая состояла из 2 частей. Из земель польских, конфедерация, и земель Великого княжества Литовского, земель русских православных. Екатерина каждый раз, когда поднималась речь о разделе земель Речи Посполитой, во-первых, она этого категорически не хотела. Почему не хотела? Женщины поймут. Кто был королем? Станислав Понятовский. Их вообще всем обязаны Екатерине. Ну, всем. Первая любовь, понимаешь? Зачем? Он находился там на русских штыках. Он поддерживался постоянно из бюджета империи. Зачем с кем-то делиться? Когда у тебя такой хороший союзник рядом, вообще человек приличный. Во-первых, он сам не твердо держался. Во-вторых, конечно, давили соседи, немцы. Ну и в-третьих, самое главное, речь шла по большому счету о внутригосударственной проблеме. Это разделение населения на первый сорт и второй сорт. Первый сорт – шляхта-католики, второй сорт – крестьяне православные. Даже дворянство православное – это люди второго сорта. Тянулись к России. Оставить это таким образом, что все поделят между собой Австрия и Пруссия, ну а нам-то это зачем? Ну нам как смотреть на это, на все. Екатерина упиралась до последнего. В конце концов, когда поняли, что дальше уже невозможно, первый раздел к России отходит только самая восточная часть Белоруссии. Гомель, Могилев, Витебск, Полоцк. Австрия забирает Западную Украину, кстати, вот со Львовом. Второй раздел. К России отходит Минск,
и правобережная Украина. Ну и, наконец, опять восстание, Костюшка. Наши историки очень жестко по этому поводу писали. Например, Сергей Соловьев. Главной причиной произошедшего были не захватнические устремления России, а мощное русское национально-освободительное движение против польского ига. Представляете, писали историки либеральные, польского ига. Борьба русских за равноправие под религиозным знаменем. Ключевский, большой либеральный историк. Цитата. «Дело о покровительстве единоверцев и прочих диссидентов, как тогда выражались, диссиденты – это не католики, об уравнении их в правах с католиками было особенно важно для Екатерины». Она занималась, как бы сейчас сказали, защитой русскоязычного населения. Костомаров, наиболее проукраинский из классических историков. Приобретение Екатерины от Польши русских провинций едва ли не самое правое дело всего ее правления. То есть защита соотечественников за рубежом. Вот такая государственная политика. И, конечно, никакие не разделы Польши, а разделы Речи Посполитой. Польшу делили Австрия и Пруссия. Мы их понимаем, поляков, это большая для них национальная трагедия. Но мы здесь совершенно ни при чем, ни в какой степени. Другое дело. Россия, когда занималась, давайте с нашей точки зрения судить, воссоединением русских земель и воссоединением единого русского народа, ей пришлось предоставить Пруссии и Австрии свободу рук в отношении польских земель. Вот в этом нас попрекали такие известные либералы, как Ключевский. Они говорили, что да, косвенно Россия виновна в том, что Польшу, собственно, Польшу разодрали соседние германские государства. Тут вопрос в том, что Россия по-другому поступить не могла. Любая попытка в одиночку вернуть себе любую часть западно-русских земель вызвала бы просто новую Крымскую войну. Тогда бы вся Европа объединилась просто против нас. Екатерина была очень хитра. Она понимала, что надо использовать вот эту жадность своих соседей, Австрии и Пруссии, и тогда никто не будет мешать нам действовать. Вот это вот короткое окно возможности, которое перед Россией открылось, окно возможности, Екатерина как раз максимально использовала. Политика вообще искусство возможного, а Екатерина, получается, совершила невозможное. Она без пролития моря крови провела воссоединение великороссов, малороссов и белоруссов, освободив их не нашим языком, языком современников той поры. Тех людей, они жили в тех реалиях, освободив их от польского, религиозного, католического и государственного ига. Вот за это Екатерине стоят памятники. Дальше произошла уже другая история. После наполеоновские войны, присоединение, собственно, польских земель к Российской империи. Александр I сражался за это на Венском конгрессе, запугивал всех. Помним с вами, да, что на Венском конгрессе уже договорились наши союзники начать второй фронт против России. Если бы не Наполеон, если бы не его 100 дней, никто не может исключить, что после окончания разгрома Франции наши союзники объединились бы против России, началась бы новая война. Ну, повезло. Ради чего мы сражались, зачем нужна была нам исконная Польша, Варшава? Что мы от этого получили, какие плюсы, какие минусы? Ну, это тема для отдельного разговора. Наверное, минусов на выходе было гораздо больше, чем плюсов. Гораздо. Что говорит, кстати, о чем? Своей земле отдавать не надо, а чужая не нужна. И с заключительным вопросом подходим. Марина Малахова. Как вы считаете, какие процессы способствовали делению русских на украинцев? Интересный вопрос. Ладно. Начнем с происхождения слова «Украина». 22 ноября 1701 года в городе Лугань, сегодня это Луганск, родился Владимир Даль, создатель толкового словаря живого великорусского языка, друг Пушкина, как мы помним с вами, выдающийся мыслитель, их очень хороший военный врач. Учился вместе с Пироговым. Процитирую Украину по словарю Даля, поскольку вот тогда, в начале XIX века, они ведь сильно ближе были, и меньше политики было в этом во всем. Писали как есть. Поэтому цитирую словарь Даля. Украина, женская, область, украй, мужское, область с краю государства или украинная. Примеры. Латины, взяша Украины неколика псковских сел. Пример.
Далее до Украины нашей страны Молдавской. Пример. На Украине, на студеном Северном море. Ныне Украиной зовут Малую Русь. Украина либо Украина есть крайние. У краю, на краю чего находящиеся дальние, пограничные, порубежные, что на крайних пределах государства. Сибирские города встарь назывались Украинами, а город Соловецкий есть место украинное. Украиться, стать, поселиться с краю, прийти к концу, покончить с чем-либо. Владимир Даль. Что означает слово «Украина»? После манифеста 17 октября 1905 года ограничения монархии на волне демократической эйфории, свободы, специальная комиссия по русскому языку при Академии наук показала в карманы фигусам и державной власти и признала украинский язык не малороссийским наречием, а самостоятельным языком в 1905 году. Голосование разделило Академию наук, и украинский язык появился с большинством в один голос. Правда, в реальности это мало что изменило, поскольку население всех малороссийских губерний от Булгакова до Скоропадского продолжало говорить на русском языке. В какой момент все стали обособляться, это на самом деле, если говорить серьезно, то вопрос очень сложный, потому что когда стали понимать жители Малороссии, что они обладают какой-то самостоятельной, отдельной идентичностью, особой украинской, невозможно определить. Мы помним с вами, что даже в середине XIX века Гоголю, уроженцу Малороссии, в голову не приходило, что малороссы – это особый народ. Они часть со своими этнографическими особенностями единого русского народа. Тарас Бульба у него, обращаясь к казакам, говорит о чем? О русском товариществе, так строго в соответствии с источниками, если брать Тараса Бульбу вот примерно с эпохой Богдана Хмельницкого. Свой вклад, безусловно, внесла и политика украинизации, которую проводили большевики в 20-е годы. Называлось это коренизацией, так если точно. Вот тогда миллионы людей, заполняя анкеты, получая паспорт, вдруг узнавали, что они должны были определиться в паспорте. Раньше не было такой графы никогда в имперском паспорте. Национальность не было. А тут появилась. И обязательно, если ты проживаешь на территории новообразованной Украинской ССР, которую сложили, как мы помним с вами, из 3 республик, как минимум, а потом стали наращивать, увеличивать в 1939 году, потом после 1945 года, потом в 1954 году еще раз. И уже площадь этой огромной, богатой, густонаселенной Украинской Советской Социалистической Республики превышала площадь этой изначальной Малороссии и гетманства в 2, в 3, в 4 раза, а население, наверное, в 10, может быть, раз. И люди, которые жили на территории этой союзной республики, должны были определиться и вписать, кто ты по национальности. Русский, украинец, белорус. Прекрасно это помню. Графу в паспорте. Само понятие триединства народа русского в лице великороссов, малороссов и белороссов, это понятие как-то ушло из советской практики. Вот тогда и все это появилось. А ведь не так давно, еще в 2014 году, 1914, 100 лет назад, когда началась Первая мировая война, первое, что сделали австрийцы, какое там украинство? Первое, что они сделали, начав войну, создали 2 концентрационных лагеря, Талергов и Терезин. И загнали туда 20 тысяч русинов профилактически, потому что эти подданные считают себя русскими и будут воевать за Россию. Там колоссальная смертность была в этих лагерях. Полноценные концлагеря. Когда лагерь Талергов был закрыт в 1917 году по распоряжению последнего императора Австро-Венгрии Карла, то в рескрипте от 7 мая 1917 года он честно написал: «Все арестованные русские невиновны, но были арестованы предварительно, чтобы не стать ими». Ну, то же самое делали. Американцы, японцев загоняли в лагеря после Перл-Харбора. А мы поволжских немцев, хоть не в лагеря, но беспощадно переселяли их на восток. Выкидывали в казахских степях или
дай бог, кому повезло где-нибудь в южносибирских селах. Обустраивайтесь. Профилактически. Такая была связь русского народа. Это Русин, это еще территория Австрии. Ну, еще, наверное, последний вопрос уже. Сергей Смирнов. Россия и Польша. Так уж сложилось, мы в вечном противостоянии. Были ли времена дружбы и союзничества между нами и Польшей? Это потому что я говорил о разделах Польши, и об этом тоже. Были времена дружбы и союзничества. Вообще, я бывал в Польше несколько раз, скажу вам честно, что у меня полное ощущение, что все поляки очень хорошо относятся к России и к русским. До момента, пока они не заняли какую-нибудь ответственную государственную должность. Дальше им какой-то укол делают в этот момент. Вот с кем не общаешься, все дружелюбные, воспитанные, доброжелательные люди, особенно когда выпьешь с ними. Но как какой-нибудь депутат, все. Или на телевидении ведущий, это все. Конечно, когда была Польская Народная Республика, мы помним с вами советские времена, после Второй мировой войны, это настоящая дружба между Россией и Польшей, это был такой золотой период. Во всем, в культуре. 4 танкиста и собака. Помните кино, да? Как у нас, или как у нас называли, нет, у нас говорили так: 3 поляка, грузин и собака. Фильм был. Барбара Брыльски. Моя Надя приехала. Лёник и Болик. Всякие популярные фильмы польские. Станислав Лем, Генри Сенкевич. Миллионными тиражами. Адам Мицкевич, Болеслав Прус. Ну, братство по оружию в годы Великой Отечественной войны. 200 тысяч поляков сражались в оперативном подчинении командования Первого Белорусского фронта в составе войска польского. Единственная иностранная воинская часть, которой было дано почетное право пройти на параде Победы в июне 45-го по Красной площади. Это поляки. Участвовали в штурме Берлина. Это была Польша, которая отказалась от того, что политики называют егелонской химерой, попыткой построить империю от моря и до моря, поработив соседей, белорусов, литовцев, украинцев, малороссов, русских. Это были поляки, которые строили свое национальное, собственное, успешное польское государство. Я, честно говоря, не знаю, можно спорить до бесконечности, чей протекторат лучше. Протекторат Советского Союза, который помогал развивать Польшу, или современный протекторат Соединенных Штатов, уж не знаю, чем у них там закончится. Я имею в виду для Польши, для польской экономики и культуры. Поскольку сами мои предки с Польши, чуть-чуть из Германии, то я имею право так говорить. Спасибо вам большое. Спасибо.